Доброго времени суток. Сегодня у нас на операционном столе вот такой вот шнур зарядки. У него проблема, как у большинства шнуров, это он перегибается в этих местах в самой фишке и перестает работать. Этот шнур от вот такого планшета Asus. Так, что это за модель? Это модель TF700KL. Тут блок питания его. Сейчас мы его с вами отремонтируем. Процесс ремонта я уже немножко начал. Значит, вот этот колпачок с фишки, он снимается. Его можно отодвинуть. И здесь вот распайка проводов идет. В принципе, ничего сложного. Единственная сложность была в том, что здесь вот была, как сказать-то, на горячую была вот запрессована такая вот фишечка. Сейчас вам покажу. Вот, я ее аккуратно вскрыл канцелярским ножом. Просто это надо делать так аккуратненько, потихонечку я ее вскрыл. Вот провода. То есть, в принципе, главное запомнить, какой провод откуда, и просто-напросто перепаять, вот, сделать дальше. Что, собственно, сейчас и сделаем. Для того, чтобы спайку потом провести так же, как проводочки находятся здесь, лучше всего, конечно, все это записать. Если первый раз, и вы не специалист, здесь шел зеленый, там желтый, там белый и красный. А сзади, вот здесь вот одна фишка, здесь шел черный. Ну, в принципе, можно отпаивать. Желательно, чтобы паяльник был такой вот с острым жалом, будет намного удобнее. Теперь подготовим провод.
Так как обратно на горячую опрессовать мне вот то, что я разрезал, не получится, я заклею таким клеем, пистолетом обычно. Просто аккуратно, так чтобы они там между собой не соприкоснулись в момент эксплуатации. Дадим немножко остыть. Остывает достаточно быстро. Лишнее надо будет подрезать. Сейчас подсох, подрежем. Хотя, в принципе, вполне эластично, может быть, залезет и так. Ну, в принципе, и вошло. Теперь проверим, работает или нет. В принципе, сидит плотно. Можно, в принципе, здесь капнуть немножко суперклеем. А можно не капать. Зашло очень так солидно, достойно. Сейчас проверим на работоспособность. Так, проверим, работает ли наш отремонтированный кабель. Вставляем зарядное устройство. Розетку. Ну и момент истины. Так, нажал. Что ж, зарядка пошла. Все готово. Шнур починен. Всем спасибо за просмотр. Всем счастливо.